Tasmai Shri Gurave Namaha. Vanchakaupadarubhyascha kripasindubhayevacha. Patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. Nama om Vishnupadaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Sarasati Devi Kauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're studying the Nectar of Devotion and we're on chapter number 21 on qualities of Lord Krishna and we're up to quality number 28, possessing equilibrium. Итак, мы читаем «Нектар преданности», 21 главу, которая называется «Качество Кришны», и мы начинаем с качества 28-го качества «Беспристрастный». Беспристрастным называют того, кто свободен от всех привязанностей и зависти. Пример беспристрастности Кришны приводится в 10-й песне Шримад Бхагаватам, 16.33, где рассказывается о том, как Кришна наказывал Калию, стоголового змея. Пока он сурово наказывал Калию, все жены Калии окружили Господа и стали возносить ему молитвы. «О Господь, ты снизошел на землю, чтобы наказать все демонические создания. Наш муж Калия – великий грешник и вполне заслуживает твоего наказания. Мы знаем, что ты одинаково относишься и к своим врагам, и к своим сыновьям. Мы знаем, что ты наказал это жалкое создание только потому, что заботишься о его будущем благополучии». I think you have to read a bit more. Okay. А в другой молитве говорится: «Дорогой Господь Кришна, Okay, I see. It's a different thing. Uh-huh. Yeah. Okay. All right. So we're hearing about equilibrium, that a person who is unaffected by attachment and envy is said to possess equilibrium. Итак, беспристрастным называют того, кто свободен от всех привязанностей и зависти. So the example was given from the 10th canto about how Krishna punished the Kaliya serpent. И здесь приводится пример из 10-й песни Шримад Бхагаватам, где Калия наказывает змея Калию. So the Kaliya serpent had come to live in the water of the Yamuna and poisoned all the water of the Yamuna. И змей Калия появился в водах Ямуны и отравил их. And the Yamuna water was very important for the people of Vrindavan, and especially for cows. И воды Ямуны были очень важны для жителей Вриндавана, и особенно для коров. Anybody who takes care of cows, they know that the cows, they need a lot of water to drink every day. И каждый, кто заботится о коровах, знает, что коровам каждый день нужно пить много воды. So the cows in Vrindavan would go to the Yamuna and drink water there every day. Таким образом, все коровы Ямуны, все коровы Вриндавана ходили на Ямуну и пили там каждый день воду. But the Kaliya snake had come to live in the Yamuna water, and the water had all become poisonous, so it was killing the cows. Но когда туда пришел жить змей Калия в эти воды, он отравил их, и поэтому коровы не могли их пить, они погибали от этого. So not all the cows were dying, and people were also dying because the water was so poisonous. И погибали не только коровы, но и люди, потому что вода была отравлена. And it was so poisonous that even birds were flying over the Yamuna. The poisonous vapor coming off the water would poison the birds, and the birds would fall down and die. И вода была настолько отравлена ядом, что даже птицы погибали, пролетая над водами Ямуны, потому что пары этого яда достигали их, и они погибали.
And there's a whole story about how Kaliya came to live there in the Yamuna because he was safe from the curse. He was safe from Garuda there. Garuda couldn't come to the Yamuna, so Kaliya came to the water of Yamuna to save himself from Garuda. И есть целая история, почему Калия пришел жить именно в эти воды, поскольку он спасался от Гаруды, который не мог прилететь на Ямуну за ним. Garuda likes to eat snakes. He eats fish and he eats snakes. И Гаруда, он питается змеями. And so Kaliya was afraid of Garuda, so he came there. He knew that Garuda had a curse on him, that he could not go to the Yamuna. So he thought, Kaliya thought, I'll be safe there in the Yamuna. И Гаруда был проклят, у него было проклятие, что он не мог появиться над Ямуной, поскольку он тогда умрет, и поэтому змей Калия решил перебраться именно туда. Таким образом, он думал защитить себя от Гаруды. Yeah, there was a yogi who used to live in the bottom of the Yamuna named Subari Muni. И в водах Ямуны жил йоги, которого звали Саумбари Муни. So one day it happened, Garuda took a big fish out of the Yamuna water. And so Subari Muni felt very bad that Garuda has taken a fish from the Yamuna. So he cursed Garuda. И однажды Garuda поймал в Ямуне очень большую рыбу, и Саумбари Муни, увидев это, очень расстроился и таким образом проклял Гаруду. And he told Garuda that if the curse was that if you ever come to the Yamuna again, then you will die. И проклятие заключалось в том, что если Гаруда снова появится над водами Ямуны, то он умрет. So because the yogi put that curse, Garuda respected the curse. И поскольку это проклятие наложил йог, Гаруда с уважением отнесся к этому проклятию. Dear Yogita Mataji, would you please turn off your camera? Yes, Yogita, turn off your camera. Yogita, thank you. So Garuda, Subari Muni fell down because he put a curse on Garuda, because Garuda is a great devotee. И Саубари Муни, он пал, поскольку он наложил проклятие на великого преданного Гаруду. So Kaliya came there into the Yamuna, and then when Lord Krishna saw the cows and people couldn't get water from the Yamuna, Lord Krishna, he dived into the Yamuna, and Kaliya's serpent fought with Krishna. Tied up, bound Krishna, first of all, bound Krishna in all of his coils. И поэтому именно Калия появился в водах Ямуны, и отравил их. И когда Кришна увидел, что воды Ямуны стали отравлены, Кришна бросился в реку, и тогда Калия напал на него, и он связал Кришну своими кольцами. И они начали сражаться. And Krishna was held in the coils of Kaliya for a long time, and the people in Vrindavan were practically dying, worrying about him. They thought Krishna's going to die. И Кришна находился в кольцах Ямуны достаточно продолжительное время, что все жители Вриндавана, наблюдая за этим, они практически умерли от эмоций из-за того, что очень переживали за Кришну. But then finally Krishna broke out of the coils of Kaliya and he danced on the hoods of Kaliya. Но в конце концов Кришна выбрался из колец Калии и начал танцевать на его капюшонах. So all the wives, the Nagapatnis are the wives of Kaliya serpents. They're called the Nagapatnis, and they came and offered prayers to Lord Krishna. И Нагапатни, жены Калии, они появились перед Кришной и стали возносить ему свои молитвы.
And these Nagapatnis are, we see they're actually devotees, and they understood Lord Krishna's position. И Нагапатни в действительности были преданными, они понимали положение Господа Кришны. And they described this, we know our husband's a very sinful person. И они сказали, мы знаем, что наш муж большой грешник. And they told Krishna, it's good, it's proper that you punished him. He deserved what you did to him. И он вполне заслужил твоего наказания. And these Nagapatnis, they told Lord Krishna that they said, we know that when you punish your enemies, it's just the same as when you give mercy to your devotees. И Нагапатни сказали Кришне, мы знаем, что когда ты наказываешь своих врагов, это тоже ты точно так же относишься к своим преданным. That when you punish the demons like her husband, you're thinking about the future of the world. И когда ты наказываешь демонов, подобных нашему мужу, ты думаешь о будущем мира. So you're thinking about this our husband, he was in a condemned species of life, he was in the body of a snake, so it's a very low birth. И наш муж, он причиняет вред многим живым существам, и поэтому он родился в теле змеи, это очень низкое рождение. But Lord Krishna was so kind that his lotus feet touched on the head of the Kaliya snake. Но Господь Кришна был настолько милостив, что своими лотосными стопами коснулся голов змея Кали. So you have punished him. It's a blessing actually for him. И жены Кали говорили, что то, что ты наказываешь его на самом деле, это для него благословение. We think of punishment as we think it's not a blessing, but actually, when Krishna punishes someone, it's a blessing. И когда нас наказывает, мы не думаем, что это какое-то благословение, но когда наказывает Кришна, на самом деле это является благословением. Okay, go ahead. В другой молитве говорится, «Дорогой Господь Кришна, лучший из рода Куру, ты так беспристрастен, что если твой враг заслужит награду, ты вознаградишь его, а если один из твоих сыновей окажется преступником, ты накажешь его. Это твоя обязанность, ибо ты — творец и владыка всех вселенных. Ты не пристрастен ни к кому. Тот, кому ты кажешься пристрастным, безусловно ошибается». This is another prayer. We're not told who's offering this prayer, but it's a prayer to Lord Krishna. И это уже другая молитва. Здесь не говорится о том, кто ее произносит, но она обращена к Господу Кришне. And it describes how Lord Krishna is not partial to anyone. И здесь говорится о том, что Господь не является пристрастным. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna says, I envy no one, I'm equal to everyone. И в Бхагавад-гите говорится, что я равно отношусь ко всем. So, we sometimes see that if a person has a son, then they'll be very partial to their own son. И мы можем видеть, что если у человека есть сын, то он к нему достаточно относится с пристрастием. And they'll naturally they won't care about their enemies. They'll be unkind towards their enemies. И на самом деле такой человек он не будет добрым по отношению к своим врагам. But Lord Krishna doesn't deal like that. Но Господь Кришна ведет себя по-другому. If the enemy does something good, Lord Krishna will appreciate it. И если враг делает что-то хорошее, то Господь ценит это. And if one of his sons does something wrong, he will punish him, he will chastise him.
Но если один из его сыновей делает что-то неправильное, то он наказывает его, so this критикует. This is the proper way to deal with the situation. И это правильный способ решать какие-то вопросы. We should not be partial. We shouldn't think, oh, because he's my son, I have to praise him. Мы не должны быть пристрастными, не должны думать, что если это мой сын, то я должен как-то по-особому к нему относиться. So if we think Krishna is being partial to someone, then that's our mistake. We're wrong. И если мы думаем, что Кришна является пристрастным, то мы ошибаемся. Krishna is not partial to anyone. He's equal to everyone. И Кришна, он беспристрастен ко всем. Он ко всем относится равно. He gives everyone an equal opportunity. Он всем дает равные возможности. Okay, number 29. 29-е качество. Щедрый. Щедрым называют того, кто не скупится на пожертвования. Когда Кришна правил в Двараке, он был очень щедр, и его пожертвованиям не было конца. Он раздавал богатство с такой щедростью, что Дварака затмила даже духовное царство со всеми его богатствами, философским камнем Чинтамани, деревьями желаний и коровами Сурабхи. В духовном царстве Господа Кришны на Галоке Вриндаваны живут коровы Сурабхи, дающие неограниченное количество молока. Там растут деревья желаний, из которых можно срывать любые фрукты и в каких угодно количествах, стоит только захотеть. Земля там из философского камня, от одного прикосновения к которому железо превращается в золото. Иными словами, духовное царство, обитель Кришны, исполнено всех богатств. И все же, когда Кришна правил в Двараке, его щедрость затмила даже богатство Галоки Вриндавана. Где бы ни находился Кришна, ему повсюду сопутствует изобилие Галоки Вриндавана. All right, so this 29 quality is magnanimous, that a person is very, when a person is very charitable, then he's called magnanimous. И 29-е качество – это щедрый. Щедрым называют того, кто не скупится на пожертвования. So the example was given that when Krishna was ruling Dwarka, he would give great charity. И здесь приводится пример того, что когда Кришна был в Двараке, он раздавал огромное количество пожертвований. And he would give so much charity that it was without limit. И этим пожертвованием не было конца. In the spiritual world, there is a lot of that. There is all the dust in the spiritual world is Chintamani touchstones. И в духовном мире вся пыль является камнем Чинтамани. And there are desire trees which will give all kinds of fruits, all different kind, whatever you want, you can desire from the tree. И там растут деревья желаний, с которых можно срывать любые фрукты в каких угодно количествах, стоит только захотеть. Usually with trees you have to wait for a certain season when the fruits will come, but with a desire tree any time and you can get any variety of fruit. Обычно нужно ждать 7 сезонов, чтобы на дереве появились фрукты. Но на дереве желаний вы можете срывать любые фрукты, какие только пожелаете, в любое время. And Surabhi cows are cows which can give unlimited quantities of milk. И там живут коровы Сурабхи, которые дают неограниченное количество молока. So when Krishna was living in Dwarka, he was giving more charity than even in the spiritual world. И когда Кришна жил в Двараке, он давал даже больше пожертвований, чем в духовном мире. In the spiritual world, Krishna is very opulent. В духовном мире Кришна очень богат. But when Krishna was in Dwarka, he was more opulent than Goloka Vrindavan. Но когда Кришна жил в Двараке, его богатство было гораздо больше, чем на Голоке Вриндаване. Of course, Krishna in Goloka Vrindavan, the mood is more sweetness, madhurya is more sweetness, but
But in Dwarka the mood is opulence. И когда Господь живет на Галоке Вриндаване, его настроение, оно передается как сладость, мягкость, доброта, а когда он в Двараке, его настроение богатство. So although Vrindavan has opulence with the, there's many desire trees and there's Surabhi cows and Chintamani, but the people of Vrindavan are village people and they don't want anything except fruits and flowers and milk to offer to Krishna. И хотя во Вриндаване есть камень Чинтамани, корова Сурабхи и деревья, исполняющие желания. Тем не менее, жители Вриндавана, они не хотят богатства, они используют все это, и молоко, и цветы ради поклонения Кришне. But in Dwarka, Krishna is displaying a different mood. It's a different mood from Goloka Vrindavan. In Dwarka, Krishna is displaying the Aishwarya, the opulent aspect of the personality of Godhead. Но в Двараке у Кришны совсем другое настроение. Там он принимает, находится в умонастроении Айшвари, то есть умонастроение богатства и роскоши. So where there's more opulence, there's less sweetness. И там, где больше роскоши и богатства, там меньше сладости. And in order to have more sweetness, you have to have less opulence. И чтобы у вас было больше сладкого вкуса, было больше доброты, то тогда необходимо, чтобы меньше было богатства, роскоши. So we generally see people who live in the countryside, in the villages, they live very simply, basic, natural life. И мы часто видим, что люди, которые живут в деревнях, они живут очень просто. They're not interested to have a lot of opulence. Они не заинтересованы в том, чтобы иметь много богатства. But when people come to live in the big cities, then they think more about opulence. Но когда люди приезжают в большие города, они больше думают о богатстве. When people living in the big cities, they get bigger cars and they get fancy furniture, and, you know, everything becomes so opulent. И когда люди приезжают в большие города, то они ездят в роскошных машинах, у них богатая мебель, то есть они делают все такое процветающее, пышное. So wherever Krishna is present, then the opulence of Goloka Vrindavan is there. И где бы ни присутствовал Кришна, там всегда присутствует богатство и роскошь Голока Вриндавана. But Krishna's opulence is greater in Dwarka. Но Кришна более богат и процветающий в Двараке. Oh, that's the nature of the Krishna's lila in Dwarka. Это такова природа лилы Кришны в Двараке. Go ahead. Говорится также, что в Двараке Господь Кришна распространил себя в 16 108 экспансий, одновременно живя в 16 108 дворцах, 16 108 женами. Более того, Кришна не только наслаждался счастьем со своими царицами в этих дворцах, в каждом он ежедневно дарил по 13 054 богато украшенных и покрытых драгоценными попонами коров. В каждом из 16 108 борцов он каждый день раздавал по 13 054 коровы. И если 13 054 помножить на 16 108, то получится количество коров, которых Кришна жертвовал каждый день. Никто не в состоянии даже примерно оценить, сколько стоит такое количество коров. Но это было обычным делом во времена царствования Кришны в Двараке. So this is very wonderful, describing about when Krishna was living in Dwarka and he'd give so much charity. He had 16,108 queens and each queen had her own palace. И здесь рассказывается о
богатстве Кришны в Двараке, о том, сколько он жертвовал, когда жил там. И у Кришны было 16 108 жен, и у каждой из них был свой дворец. And every day Krishna would give 13,054 cows in charity. И каждый день Кришна раздавал по 13,054 коровы как пожертвование. And Krishna is residing in 16,108 palaces with each of his queens, and he arranged for each queen every day to give 13,054 cows in charity. И Кришна одновременно жил со своими 16 108 женами во всех дворцах, и каждый день он все организовывал таким образом, что в каждом из них он раздавал по 13 054 коровы. We just wonder who could he give so much charity to? И интересно, кто бы мог дать такое же количество пожертвований? But you have to understand, Dwarka was a big city in the time of Lord Krishna. When Krishna lived there, it was a big city. There were many, many people there. Но мы должны понимать, что во времена Господа Кришны, когда он жил в Двараке, это был очень большой город, и там жило большое количество людей. Okay, we'll go ahead. Text number 30. Quality number 30. Religious. Тридцатое качество — религиозный. Религиозным называют того, кто сам живет в соответствии с религиозными заповедями шастр и учит этому других. Чтобы называться религиозным, недостаточно просто исповедовать какую-либо веру. Для этого необходимо еще жить по заповедям религии и своим примером учить других. Только такого человека можно считать религиозным. Should I go ahead? No, wait. Oh, okay. So a person who practices religious principles is considered a religious person. И человека, который следует религиозным заповедям, считают религиозным. So the religious principles come from the scriptures. И заповеди религии, они приходят из священных писаний. So people teach these principles. People teaching these things, they're considered religious people. И люди, которые учат этому других, считаются религиозными людьми. But Prabhupada points out that somebody may have belief in a kind of faith. That's not a sign of. That doesn't mean he's religious. Но Прабхупада отмечает, что недостаточно просто исповедовать какую-либо веру. Just, такой человек не может называться религиозным. Just like somebody may say, I'm a Christian, or I'm a Buddhist, or I'm a Hindu, or a Muslim. Например, кто-то может сказать, я христианин, или я буддист, или я мусульманин, или я хинду. So they may say that's my religion, but they may not practice everything which is in their religion. Они могут сказать, это моя религия, но в то же время эти люди, они не практикуют то, что говорит эта религия. So it's not that we can just simply say I believe in this. We have to actually practice what are the principles of that religion. То есть мы не можем просто сказать, я верю в это. Мы должны практиковать те принципы, которые, о которых говорит эта религия. And then they should show the example of how should a Buddhist, how should a Hindu, how should a Christian act. И мы своим примером должны учить, а как же должен действовать истинный христианин или буддист или хинду. You cannot just simply take the name and you don't follow anything. Мы не можем просто причислить себя к последователям какой-то веры, но ничему не следовать. Just like in the Christian Bible, it says, "Thou shalt not kill." So the Ten Commandments are there. People should follow.
Как, например, в христианской Библии говорится «не убий», то есть есть 10 заповедей, которым люди должны следовать. Lord Krishna, Lord Jesus Christ teaches us, love thy neighbor as thyself. И Господь Иисус Христос учит нас возлюби ближнего своего, как самого себя. So, we should understand the importance of not just only being saying we belong to this tradition or I believe in this, but we have to actually follow the principles of that faith. То есть мы должны понимать, что нельзя просто сказать, что я принадлежу к этой традиции, и я верю в это. Мы должны следовать заповедям этой религии. So by his example, he will teach other people. И своим примером учить других людей. Okay. Пока Кришна находился на этой планете, никто не нарушал законов религии. В связи с этим Нарада Муни однажды в шутку сказал Кришне: «О мой Господь, которого чтут все мальчики-пастушки, твои быки олицетворяют собой религию, бродящие на четырех ногах по пастбищу, съели всю траву без звери». Иначе говоря, по милости Кришны, устои религии поддерживались так тщательно, что практически никто не нарушал ее заповеди. So it said when Narada Muni says that when Krishna was present on the planet, there was no irreligion. И здесь говорится, что пока Кришна присутствовал на планете, не было, не нарушались законы религии. So Narada Muni was talking to Krishna one day, and he addressed Lord Krishna. He said that you are the Lord of the cowherd boys. И однажды Нарада Муни, разговаривая с Кришной, сказал ему: «Ты Господь всех мальчиков-пастушков». Right. For the first 11 years of Lord Krishna's appearance in this world, Lord Krishna lived in Vrindavan. And he was a cowherd boy. И первые 11 лет, когда Господь, после того, как Господь появился на этой планете, он жил во Вриндаване, как мальчик-пастушок. Every day he'd go to the forest with the animals, with the cows, and all the cowherd boys would go together into the forest with the cows. И каждый день он ходил в лес вместе с коровами, и это же делали все мальчики-пастушки. And this way the cows, they could get water, they could get grass, everything is there in the forest. И мальчики-пастушки в лесу могли кормить коров травой, и коровы там пили воду. So Narada Muni was joking to Krishna. He said, your bulls have eaten all the grass. И Нарада Муни, шутя, сказал Кришне: «Твои быки съели уже всю траву». So the bull is a symbol of religion. И бык олицетворяет собой религию. There are four principles of religion. Есть четыре принципа религии. Right. We say satyam, socham, dayatapa. Satyam means truthfulness. Сатьям — это значит правдивость. And then сочам means cleanliness. И сочам значит чистота. And then дая is mercy. Дая значит милость. And тапа is austerity. И тапа значит аскетизм. So these are the four pillars of religion. И это четыре столпа религии. Just like the four legs of the bull. The bull has to have four legs. Как четыре ноги у быка. But Narada Muni says to Lord Krishna, he said, your bulls, they've eaten up all the grass of irreligion. Но Нарада Муни сказал, твои быки съели всю траву безверия. So by the grace of Krishna, when Krishna was present on the planet, the religious principles were very well cared for.
И таким образом, благодаря милости Кришны, в то время как он присутствовал на планете, все устои религии поддерживались очень тщательно. And because Krishna was present, there could be no irreligious activities. И благодаря присутствию Кришны не было никакой нерелигиозной деятельности. Right? Kali-yuga couldn't begin so long as Krishna was on the planet. И поскольку Кришна был на планете, Кали-юга не могла начаться. We say Krishna is like the sun, and Maya is like darkness. Мы говорим, что Кришна подобен солнцу, а Майя подобна тьме. Кришна Сурья Сам Майя Хая Андикар. Яхан Кришна Таханнахи Майя Адикар. Кришна is the sun and Майя is the darkness. Where there is Кришна, there is no darkness. There's no Майя. Кришна — это солнце, а Майя — это тьма. И там, где находится Кришна, нет места тьме. So long as Krishna was present, there was no irreligion. И таким образом, до тех пор, пока Кришна присутствовал на земле, не было безверия, не было нерелигиозности. Go ahead. Говорится также, что Кришна постоянно совершал всевозможные жертвоприношения, приглашая на них полубогов с высших планетных систем. И потому супруги полубогов почти все время оставались в одиночестве. Недовольные постоянным отсутствием своих мужей, они стали молить Кришну воплотиться в облике Господа Будды, девятого воплощения Господа, приходящего на землю в век Кали. Иначе говоря, вместо того, чтобы радоваться приходу Господа Кришны, они стали молить о скорейшем приходе Господа Будды девятого воплощения, поскольку он должен был положить конец обрядам и жертвоприношениям, рекомендованным в Ведах, чтобы прекратить убиение животных. Жены полубогов думали, что если придет Господь Будда, то все жертвоприношения прекратятся, и их мужья больше не будут отлучаться на эти церемонии, оставляя их в одиночестве. So this is very nice. So when Krishna was present, they would perform many different religious ceremonies, and he would invite the then the demigods would all come to take part. И когда Кришна присутствовал на этой планете, он проводил очень много всяческих религиозных церемоний, и тогда полубоги должны были тоже на них присутствовать. So because Krishna was doing these yagyas in places like Dwarka, then the demigods would all come from the heavenly planets. They'd come down to be with Lord Krishna and to attend the yagya. И поскольку Кришна проводил много жертвоприношений в Двараке, то все полубоги, они спускались на землю, чтобы посетить эти яги. But these demigods, they're not brahmacharis. They're all married people. They have their wives, and they'd have to leave their wives to go to attend the yagya. Но все эти полубоги, они не брамачари, они все женаты, у них у всех есть жены, и они должны были оставлять своих жен, чтобы присутствовать на этих ягьях. So because their husbands were always away from home, the wives were not happy because they liked to be with their husband. И поскольку мужья часто отлучались, жены не были счастливы от этого, поскольку они хотели, чтобы их мужья были дома. So they would pray for the next incarnation of the Lord. They'd pray for the appearance of Lord Buddha, because then Lord Krishna will stop all of his yagyas and Lord Buddha will come. И они начали молить о приходе следующего воплощения Господа в облике Господа Будды. И тогда, таким образом, желая прекратить все жертвоприношения, которые совершал Кришна. Because when Lord Buddha comes, he stops all the Vedic yagyas. Поскольку, когда приходит Господь Будда, он прекращает все ведические яги. And he's Lord Buddha also, of course, preaches against animal sacrifice. И Господь Будда выступает против жертвоприношений животных. So during the time of Lord Krishna,
they were qualified brahmanas and they could do animal sacrifice. Во времена Господа Кришны были квалифицированные брахманы, которые могли делать жертвоприношения животных. They would do the Ashwamedha Yagya or the Gavamedha Yagya. They would sacrifice a horse or sacrifice a cow and they would rejuvenate it in the form of a young cow or a young horse. И они, эти брахманы, могли совершать Ашвамедха Яги. Ашвамедха Яги, о Гошвамедха. Гавамедха. Ашвамедхи, Гавамедхи, Яги, где в жертву приносился конь или корова, и таким образом после проведения этой яги конь обретал новое молодое тело и корова тоже. So Lord Buddha, he appeared to stop all this, because in the Kali Yuga there's no qualified brahmanas to chant these mantras. So they had to, if they did all this animal sacrifice, it was sinful. И поскольку уже в Кали Югу браманы имели должные квалификации, не все они неправильно произносили все эти мантры, необходимые на яги, таким образом их деятельность была греховной. So Lord Buddha came to stop all these yagyas, animal killings. И таким образом пришел Господь Будда, чтобы остановить, прекратить все эти яги и убийства животных. So this is why the wives of the demigods, they were praying for Lord Buddha to come. И именно поэтому жены полубогов молились о приходе Господа Будды. Because then there'll be no more yagyas, and then their husbands can stay at home. Потому что тогда, когда приходит Господь Будда, не совершаются яги, их мужья остаются дома. Okay. Иногда задают вопрос, почему полубоги с высших планетных систем не приходят на Землю в наше время? Причина этого очень проста. Господь Будда воплотился на земле и осудил жертвоприношения, дабы положить конец убиению животных. Так что больше никто на земле не совершает жертвоприношений, и полубоги не считают нужным появляться на этой планете. Okay, so Prabhupada raises a question. He says, why don't the demigods from the higher planets come to the earth planet today? И Шрила Прабхупада здесь поднимает вопрос, почему же полубоги с высших планетных систем не приходят на Землю в наше время? So, Prabhupada explains, he says that after Lord Buddha appeared, then they stopped all the animal sacrifices. И Шрила Прабхупада здесь объясняет, когда появился Господь Будда, на Земле появился Господь Будда, он прекратил все жертвоприношения животных. So because they stopped all the animal sacrifices, so that there's no purpose for the demigods to come. И поскольку он прекратил все эти жертвоприношения животных, то у полубогов больше не было причины приходить сюда. Because when they do the animal sacrifices, then the demigods get a share of the a share of the offerings. И потом, поскольку когда совершается жертвоприношение животного, то тогда полубоги получают долю от подношений во время яги. But Kali Yuga is such a fallen time, it said that even the demigods, they won't even come here to pass urine. Но Кали-юга настолько греховное время, что говорится, что полубоги не спускаются на землю даже чтобы справить нужду. Of course, the only sacrifice which we can do in the Kali Yuga is the Harinam Sankirtan. И единственное жертвоприношение, которое мы можем делать в Кали Юге, это Харинама Санкиртан. They said Kali Yuga Dharma Harinam Sankirtan, that in the Kali Yuga the sacrifice is the chanting of the holy name of the Lord. И говорится, что в Кали-югу жертвоприношением является воспевание святых имен Господа. And we know that when Lord Chaitanya appeared here 500 years ago in this world, at that time the different demigods would come.
И мы знаем, что Господь Чайтанья воплотился на земле 5000 лет назад, и все полубоги также пришли вместе с ним. Lord Shiva was here, Lord Brahma was here. Of course, they came in different forms. Many other different demigods, they all came to take part in Lord Chaitanya's pastimes. И здесь был, сюда спустился на землю Господь Брахма и Господь Шива, и также пришли многие другие полубоги. Конечно, они были уже в других формах, но все они пришли ради того, чтобы принять участие в играх Господа Чайтаньи. Lord Krishna never comes alone. One of the qualities we will see of Lord Krishna is that he's never alone. И Господь Кришна никогда не приходит один. Одно из качеств, о котором мы уже читали, это то качество, когда Кришна никогда не бывает один. He's always surrounded by his devotees. Он всегда окружен своими преданными. So we want to understand the nature of the Kali Yuga and that how this process of Sankirtan is actually the only way to practice sacrifice. Итак, мы понимаем природу Кали-йоги и понимаем, что в это время лишь воспевание святых имен является единственным жертвоприношением. Of course, we may say, well, you know, if you do Sankirtan, we're also chanting mantras, we're chanting Hare Krishna mantra. Are we able to chant the Hare Krishna mantra? Because we don't know Sanskrit, so are we really able to chant the Hare Krishna mantra? И мы можем спросить, но мы на самом деле не владеем санскритом. Можем ли мы повторять Hare Krishna mantra? But you have to understand that in chanting Hare Krishna mantra, it's not just the academic process of pronouncing the mantra properly. Но мы должны понимать, что произношение Хари Кришна мантры — это не только какой-то научный процесс, да, академический, что мы должны произнести эту мантру очень правильно. What is important is that we chant from the heart. То, что действительно важно, это то, что мы произносим святое имя от всего сердца. It's not the mantra so much, but it's the calling of the names of the Lord. And we're calling the Lord to come. И это даже не столько мантра, сколько взывание к Господу. И мы просим Господа, зовем Господа, чтобы Он пришел. When we chant, we're actually addressing to the Supreme Lord, that, O Supreme Lord Krishna, O Supreme Energy of the Lord Hari, O Supreme Lord Rama, please engage me in your service. Please accept me. И когда мы читаем мантру, на самом деле мы просим Господа, о Верховный Господь Кришна, о энергия Господа Хари, о Верховный Господь Рама, пожалуйста, прими меня, пожалуйста, займи меня в служении. So we're offering, when we're chanting the Maha Mantra, we're offering a prayer. We have to chant in a prayerful mood. И на самом деле, когда мы читаем Хари Кришна мантру, мы возносим молитву, и мы должны воспевать святое имя, читать эту мантру в молитвенном настроении. At the same time, it should also be a joyful reciprocation with the Lord. И на самом деле должно быть настроение. Настроение радости должно быть на настроении радости. Krishna doesn't want us to just feel all troubled, I have to chant Hare Krishna now. Krishna wants us to feel the pleasure. И Кришна не хочет, чтобы мы чувствовали какое-то какие-то сложности, мне нужно сейчас читать Хари Кришна мантру. Нет, Кришна хочет, чтобы мы чувствовали радость. We should feel the ecstasy, the happiness, the joy in chanting the names of Krishna. И мы должны чувствовать экстаз, счастье, радость, произнося святое имя Кришны. If we're not experiencing this pleasure in the heart,
then this is not good. Если мы не испытываем этого счастья в своем сердце, это не очень хорошо. We should, because this chanting, this is awakening of our spiritual consciousness. Поскольку это воспевание, оно пробуждает, это пробуждение нашего духовного сознания. So we should appreciate, we should take great pleasure in chanting every day. Поэтому мы должны очень ценить и получать великое удовольствие от нашего воспевания каждый день. We should feel ourselves to be so fortunate, to be so blessed that we have the holy name to chant. Мы должны чувствовать себя настолько удачными и благословленными, читая имея возможность воспевать Святое Имя. Okay, so we will stop here. Сегодня мы здесь остановимся. Are there any questions? Yes, there are some questions in the chat. Юна Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж и все преданные, примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны. Со слава Шриле Прабхупаде. Как мы должны проявлять щедрость по отношению к непреданным? Я имею в виду щедрость в отношении материальных средств. Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. How should we be generous to the non-devotees? I mean, how we should just be generous with regard to material resources? Well, everything is actually Krishna's property. Nothing is separate from Krishna. So when you say material resources, we should understand it's all Krishna's property. На самом деле все является собственностью Кришны. И когда мы говорим о материальных каких-то ресурсах, на самом деле это все собственность Кришны. So we should not take more than what we actually need for ourselves. И мы не должны брать больше того, что действительно нужно нам для жизни. It is said in Ishopanishad, Ishyavashyam Idam Sarvam Yadkincha Jagatcham Jagat. It said, means we take what is our quota and don't take more than what is our quota. И в Шри Ишопанишад говорится, что мы берем только то, что выделено нам как наша доля, и не посягаем ни на что другое. You have to be careful how to deal with material assets. Don't accumulate more than what you actually require. But what you do have, you have to use it in the service of Krishna. То есть мы должны очень внимательно относиться к материальным вещам и не накапливать больше того, чем нам действительно требуется, и мы должны задействовать это в служении Кришне. Whatever we have, we should want to use it carefully in the service of Krishna. Don't be extravagant. Try to be frugal with the resources of Krishna. И то есть мы должны использовать все, что мы имеем в служении Кришне. То есть не будьте слишком расточительны, будьте скромны, бережливы, экономны. If we are blessed by the mercy of Krishna that we have a lot of material assets, we should think this is Krishna's kindness on me, very merciful. So we should be willing to also give charity and to share what sometimes the things, different things which we have. И если Кришна дает нам такую милость, у нас есть материальные, хорошие материальные ресурсы, то мы должны совершать много пожертвований и раздавать вещи, которые у нас есть. So we try to
be careful not to be too possessive, thinking this is mine, this belongs to me, but we should understand everything is Krishna's property. То есть мы должны, должны быть очень внимательны, мы не должны быть, скажем так, иметь очень собственнический взгляд, то есть думать о том, что о, это принадлежит мне. Нет, мы должны думать о том, что это принадлежит Кришне, а не мне. Just want to use everything in Krishna's service. Мы просто должны хотеть задействовать все в служении Кришне. Okay. Харе Кришна, а можно уточнить? Я просто немножко другое имела в виду в своем вопросе. Я имела в виду, должны ли мы вот эту щедрость проявлять по отношению к материалистам, ну то есть какой-то благотворительностью по отношению к ним заниматься, до какой степени вот можно это делать, чтобы не вступать с ними в кармические отношения? Спасибо. The meaning of the Mataji was, should we just be generous to the material people, or should not, and in what quantity we should be generous to them? I'm not understanding what you're saying. The meaning of the Mataji was, should we just be generosity to the materialist. We should be generous to everyone. А мы должны быть щедры по отношению ко всем. Just like when we distribute prasadam, we distribute prasadam to everyone. Например, если мы распространяем прасад, то мы распространяем прасад всем. We don't just give to the poor. We're not a welfare society. Мы не даем просад только бедным. Spiritual movement. It's a spiritual society. We want to, therefore, everyone is a spiritual entity, and everyone needs Krishna consciousness. Мы не разграничиваем людей на богатых и небогатых. Мы духовное движение, и мы хотим, чтобы каждый находился в сознании Кришны. So we don't just give charity to just only the poor. We want to give charity to everyone. And charity means, the highest charity means to give Krishna consciousness. То есть мы не даем какие-то пожертвования только бедным, мы даем пожертвования всем. И пожертвование значит дать сознание Кришне. We don't just distribute food to the poor. That is a welfare program. That's not spiritual. И мы не просто распространяем пищу среди бедных, то есть это программа «Пища жизни», это не является духовной какой-то деятельностью. You want to distribute prasadam in such a manner that it is attractive to everyone, all classes of people. И распространение прасада привлекает все классы людей. So nowadays we do see different places, different centers, they give food for the poor. This is not really the work of the Krishna consciousness movement. It's not really what? This is not really the business of the Krishna consciousness movement. И мы сейчас видим, что во многих храмах люди занимаются тем, что распространяют пищу, просад бедным, среди бедных людей, но на самом деле это не наша деятельность, это не деятельность сознания Кришны. It may help in some parts of the world, it may help us to get nice relationships with the local authorities. Да, в каких-то частях мира это помогает нам установить хорошие отношения с местными властями. Just like in Australia some temples they have restaurants, and part of the restaurant program they have a special cheap lunch for students. Например, как в Австралии, во многих храмах есть рестораны, и у них есть такие программы, что они дают дешевые обеды для студентов. You know, students are generally struggling, they don't have a lot of money,
they're not earning, and it's difficult for them sometimes. So they have a program that, you know, the left, whatever food is left over from the restaurant in the daytime, they will distribute in the evening to the students. И, ну, студенты обычно ведут такую очень трудную жизнь, они не зарабатывают, у них не так много денег, и поэтому эти храмы, в ресторанах, когда при храмах остается какая-то пища в течение дня, вечером они ее распространяют студентам. So this kind of work is appreciated by local governments. И такого рода деятельность, она очень ценится местным правительством. And some places where there's a lot of poverty or homeless people, if the devotees are, you know, doing some work like that, then sometimes the local authorities, they may appreciate that this is helping, that this is actually helping the country, helping the people. И, например, если преданный распространяет пищу в тех районах, где очень много бедных, бездомных людей, то местные власти также это очень ценят. However, we should understand, when we distribute prasadam, there should also be chanting of Hare Krishna. Но, однако, мы должны понимать, когда мы распространяем прасад, в это время также мы должна звучать Hare Krishna мантра. And Prabhupada didn't want, like in Bengal and Mayapur, where Prabhupada wanted devotees to give prasadam, he said they should eat it here. He said, don't let them take it home. Because if they take it home, they will mix it with fish. And he said that would be very bad. И Шрила Прабхупада, например, здесь, как в Бенгалии, Bengal and Mayapur, как здесь вот в Бенгалии и Майпуре Шрила Прабхупада запрещал, ну, то есть он просил преданных следить за тем, чтобы когда они раздают просад, эти люди, которым дается пища, они съедали ее тут же, не унося с собой, поскольку он говорил, что если они возьмут ее к себе домой, то они смешают этот просад с рыбой, а это плохо. So prasadam should be honored properly. It shouldn't be mixed with non-vegetarian food. То есть прасад, он должен почитаться должным образом, его нельзя смешивать с невегетарианской пищей. So Prabhupada didn't want them taking the food home. Таким образом, Шрила Прабхупада не хотел, чтобы они забирали, люди забирали пищу домой. He said, let them sit there and eat. То есть он просил, чтобы преданные следили за тем, чтобы организовывали все так, чтобы люди садились тут же и ели. Okay. Next question. Yeah. Елена Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, слышно меня? Да. Сейчас, простите, у меня тут интернет виснет, я был вопрос. Кришна Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. Первый вопрос такой. Я слышала, для того, чтобы хорошо выполнять свои обязанности, нужно быть привязанным к ребенку, семье, работе. Как тогда приходит освобождение от привязанности? И верно, что нужна привязанность до какого-то времени, иначе не сможем выполнить обязанности. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. There are two questions. The first one is, I've heard that in order to perform your duties very well, you need to be attached to the child, to the family, to the work. Then how does liberation come from attachment? And is it true that we need affection until some time, otherwise we will not be able to fulfill our duties? Okay, we'll have to hear this again. How does liberation come from attachment? Yeah,
Yes, and is it true that we need affection and... Okay, let me have the first part first before you go on the second part. Okay. The first part is... How to understand liberation comes about by attachment. I just read again the question. I've heard that in order to perform our duties very well, we need to be attached to the child, to our family, to our work. Then how does liberation come from this attachment? Well, that attachment has to be on the spiritual platform. It shouldn't be on the bodily platform. И такая привязанность, она должна быть на духовном уровне, она не должна быть на телесном уровне. You shouldn't just think only the body, you should think that they're part and parcel of Lord Krishna. И вы не должны думать, что вы просто тело, вы должны понимать, что вы частичка Кришны. Right. Material attachment is the cause of bondage, but spiritual attachment is the cause of liberation. И материальные привязанности, они приходят в результате того, что это мы думаем, что мы тело, а духовные привязанности spiritual is the cause of liberation. А духовные, они являются причиной освобождения. Yes, we should be attached to devotional service. И мы должны быть привязаны к преданному служению. We should be attached to devotees. Мы должны быть привязаны к преданным. That is the cause of liberation. И тогда это становится причиной освобождения. But if your attachment is just based on the body, that is not good. Но если ваша привязанность, она основывается только на теле, это не очень хорошо. That is not going to get you liberation. Это не даст вам освобождение. It's going to take you to hell. Это приведет вас в ад. It's going to take you into animal body in the next life. Это станет причиной того, что вы получите тело животное в следующей жизни. Okay. Second part. Is it true that we need affection until sometime, otherwise we will not be able to fulfill our duties? We need affection. Yes. Yeah, we need affection until a particular time. Otherwise, we will not be able to fulfill our duties. Yes, we need affection. But the affection shouldn't be on the bodily platform. И вторая часть вопроса, верно ли, что нужна привязанность до какого-то времени, иначе мы не сможем выполнять обязанности. Гуру Махарадж говорит, да, а что нам привязанность нужна, но она не должна быть на телесном уровне. Yeah, the dogs, they have affection. The birds... They have affection for their particular offspring. Да, у собак есть привязанность, у птиц есть привязанность к своему потомству. So that kind of affection, that is not so bodily affection. That is not good. То есть телесная привязанность, она не хорошо. We have to develop affection for loving service, devotional service. И мы развиваем эту привязанность ради преданного служения. The affection you have for the body and the family members, that's the perverted reflection of the pure affection. И Guru Maharaj, would you repeat this once again? The affection which we have for our family and relatives in the material world is the perverted reflection of the pure affection in the spiritual world. И та привязанность, которую мы имеем к своим родственникам и к своей семье в материальном мире, это отраженная привязанность, которую мы имеем в духовном мире. This family, this affection which you have, this is very temporary. It's all in relation to the body.
И вся эта привязанность, которую вы здесь имеете, она вся связана с вашим телом. But you're not the body, you're the soul. Но вы не тело, вы душа. We have to come to the spiritual consciousness. We have to get out of that material consciousness. That bodily consciousness, that's the animals. И мы должны выбраться из этой телесной концепции, мы должны быть, должны размышлять на духовном уровне. На самом деле телесная концепция — это уровень животных. The foolish animals are thinking like that. They're thinking about the body and they're thinking affection for their children. На самом деле, это животные всегда думают о своем теле, они всегда думают о своих детях. But human life is meant for something more. Но человеческая жизнь, она предназначена для чего-то большего. We're meant to understand we're not the body, we're souls living in the body. Мы должны понимать, что мы не тело, мы душа, души, которые живут в телах. So we take care of the body. You don't neglect the body. You have to take care of it, but at the same time, you have to understand our actual position. То есть мы должны заботиться о теле, но в то же самое время мы должны понимать свое истинное положение. This body is just simply temporary designation. It's not eternal. И на самом деле это тело лишь временное проявление, оно не вечно. So we have to understand our actual position as spiritual beings. То есть мы должны понимать свое истинное положение, что мы духовные существа. Then we'll be affectionate for everyone. И таким образом мы должны быть привязаны ко всем. Spiritual affection. Мы должны быть привязаны к ним духовной привязанностью. We see all living entities as brothers and sisters, parts and parcels of the Supreme Lord. И мы должны понимать, что в нашей жизни все эти братья и сестры — это неотъемлемые частички Верховного Господа. So you show some affection for your family. You're thinking that is nice, but yes. You have to understand what is that real affection. The real affection is to give them Krishna consciousness. Да, вы привязаны к своей семье, но вы должны понимать, какова же будет истинная привязанность. Истинная привязанность будет в том, чтобы дать им сознание Кришны. You really care about them. You want to give them the highest thing you can. И вы таким образом тогда будете действительно заботиться о них, то есть вы сможете дать им наивысшую вещь, что-то наивысшее, что вы можете дать вообще. So don't waste your time just giving bodily affection. Не тратьте свое время на то, чтобы показать им свою какую-то материальную, телесную привязанность. Try to give them the absolute truth. Попытайтесь дать им абсолютную истину. Yeah. And the second part of the question. Second question. Второй вопрос, да, просто, пожалуйста. Спасибо большое за первый вопрос. У нас в храме есть Бога Кришны на алтаре, и Пуджари ставит их нам на голову. The second question, in our temple we have Krishna's feet on the altar and Pujari puts them on our head. What does it mean, Guru Maharaj, to put Krishna's feet on your head? It means to get the blessings of Lord Krishna. Это значит даровать благословение Господа Кришны. It means we are taking shelter at the lotus feet of Krishna. Это значит, что мы принимаем прибежище у лотосных стоп Кришны. When we approach Krishna, we approach first of all his lotus feet. И когда мы обращаемся к Кришне, когда мы приходим к Кришне, прежде всего мы предстаем перед его лотосными стопами. We approach with humility, and that means you have to come to the feet of Krishna.
И мы подходим к нему со смирением. И первое, что это значит, что мы смотрим на лотосные стопы Кришны. So when Krishna's lotus feet are placed on our head, then the idea is that our mind will think of Krishna's lotus feet. И когда стопы Кришны помещаются нам на голову, это значит, что наш ум думает о лотосных стопах Кришны. We'll take shelter at the lotus feet of Lord Krishna. И мы тогда примем прибежище у лотосных стоп Кришны. So the mind has to be on Krishna. So he's putting the feet on the head so that we take shelter at the lotus feet of Krishna. То есть таким образом наш ум будет у стоп Кришны, и таким образом мы принимаем прибежище у его стоп. Understand? Это понятно, Матаджи, да? Да, да. Спасибо большое. Yes, thank you very much. Next question, Гуру Махарадж. Yeah. Раджарани Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна. Гуру Махарадж, Кришна, примите мой совет. Я на Матаджи выслала важные вопросы, да, не знаю, как переведете, и пока я задаю вопрос, можно спросить, как это применим в нашей жизни? Преданные сейчас многие увлекаются кармакандой и дают это знание в своих лекциях. Согласно комментарию, это вносит зависть и вражду. Брак прекратить сотни жертвоприношений. И как представление можно внести в жизнь чистых преданных практически? Что им прекратить? Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj, and all the devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Mataji Vrajarani just quote a verse from Srimad Bhagavatam, four canto, 19th chapter, verse number 35. Lord Brahma continued, stop the performance of these sacrifices, for they have induced Indra to introduce so many irreligious aspects. You should know very well that even amongst the demigods there are many unwanted desires. Can you hear me, Guruji? Yeah. And the purport was, there are many competitors in ordinary business affairs, and the Karmakanda chapters of the Vedas sometimes cause competition and envy amongst karmis. And karmi must be envious because he wishes to enjoy material pleasures to their fullest extent. That is the material disease. Consequently, there is always competition amongst karmis there in ordinary business affairs or in the performance of yajna. Lord Brahma's purpose was to end the competition between Lord Indra and Maharaja Prithu. Because Maharaja Prithu was a great devotee and incarnation of God, he was requested to stop the sacrifices so that Indra might not further introduce irreligious systems, which are always followed by criminal-minded people. And the question is how to apply this verse in our life. Many devotees are now educated to Karmakanda and give this knowledge in their lectures. And according to the commentary, this brings envy and enmity. Brahma tells Prithu to stop sacrifices, and how can this instruction of Brahma be brought into the lives of pure devotees practically, that they should stop? Thank you. What they should stop? The
Well, they should preach pure devotional service. Our Krishna consciousness movement is for teaching pure devotional service. It's not for teaching other things. И преданные должны проповедовать чистое преданное служение, и движение сознания Кришны, оно создано лишь для этого, а не для проповеди чего-либо другого. If we stick to the program Srila Prabhupada gave, there's no problem. И если они следуют программам, которые давал Шрила Прабхупада, то тогда не будет проблемы. We study Srimad Bhagavatam, we study Bhagavad Gita, we study Nectar of Devotion, Chaitanya Charitamrita. Read these books. We get everything there. И мы читаем Шримад Бхагаватам, Бхагавад Гиту, Нектар преданности, Чайтанья Чаритамриту. Читайте эти книги, тогда не будет никаких проблем. So I don't know who's doing the Karmakandi activities. I don't know what's going on, but of course that's not the real business of devotional service. Я не знаю, кто занимается такого рода кармаканда, и это на самом деле не деятельность для преданных. That we had. We have enough to occupy ourselves with devotional service. We simply do what we're supposed to do, but our minds are so restless, we go off into other things. We get involved with so many other activities. И на самом деле мы не должны занимать себя какой-то другой деятельностью. У нас и так, как у преданных, достаточно много разных занятий. Мы наш ум, конечно, беспокойны, и нам хочется заняться чем-то другим. So you have to stay focused. You know, just concentrate on hearing and chanting and worshipping Krishna, read the books, and you know, that's Lord Chaitanya taught. Worship Krishna, read the books about Krishna, and chant the names of Krishna. You don't have to do anything more. И на самом деле просто сфокусируйтесь, сконцентрируйте свое внимание на повторении святых имен, на слушании, на чтении книг, на поклонении. На самом деле это то, о чем говорил Шрила Прабхупада, о чем говорил Господь Чайтанья. То есть поклоняйтесь божествам, читайте книги и воспевайте святое имя. Next question. Yeah. Елена Матаджи, следующий вопрос, пожалуйста. Спасибо. Хари Кришна, дорогие преданные, ваше свидетельство, примите, пожалуйста, поклоны. У меня такой вопрос, сейчас пытаюсь его открыть. Ага. В настоящее время отовсюду поступает злоречивая информация относительно того, что происходит в мире. И преданных тоже нет единого мнения, встречаются разные настроения на этот счет. И некоторые преданные прям начинают какие-то обсуждения. Правильно ли я понимаю, что преданным не стоит погружаться в обсуждение о том, что происходит в мире, сосредоточиться на том, как удовлетворить Кришну? И как не вовлекаться в такие обсуждения? Спасибо. Хари Кришна. Hare Krishna, Your Holiness and dear devotees, please accept my humble obeisances. Nowadays, contradictory information is coming from everywhere about what is happening in the world, and the devotees they don't have one opinion on all these things, and they have different moods on this matter. Do I understand correctly that devotees should not get involved in discussions about what is happening in the world and focus on how to satisfy Krishna? How not to get involved in such discussions? Thank you. Yeah, generally our business is topics of Krishna. Whatever's going on in the world, we want to relate it to Krishna consciousness. Обычно то, что нас касается, это темы, связанные с Кришной, и все, чтобы не происходило в мире, мы должны связывать с Кришной.
If something is going on in the world, if it's really important, then we'll hear about it. Если что-то происходит в мире, это действительно важно, то мы должны об этом слушать. We don't need to go through the internet, we don't need to surf the internet, we don't need to hear the news, we don't need to read newspapers. We'll hear about whatever's going on. We don't need to read newspapers, but we hear what is going on. We'll hear from people. If something is really important, we'll hear about it. То есть мы не смотрим специально интернет, какие-то новости, не смотрим телевизор, не читаем газеты, но тем не менее мы слушаем об этом от других людей. So, the nature of the material world, there's always some things going on, there's always some disturbance. We shouldn't get too much caught up in these things, yes, you're right. Better to just focus on Krishna consciousness. Да, природа материального мира такова, что здесь всегда что-то происходит, всегда что-то случается, и действительно вы правы, что лучше сосредоточиться на сознании Кришны. And so the expert devotee, even people come and tell him, what about this? He can relate it to Krishna consciousness. И на самом деле квалифицированный преданный, даже если к нему люди подходят и начинают рассказывать обо всех этих вещах, он сможет связать это все с сознанием Кришны. We should simply think how wonderful Lord Krishna is, how amazing Krishna is. И мы просто должны думать о том, насколько прекрасен и удивителен Господь Кришна. That He's given us this whole material world. This is only 1/4 of His creation. Что Он дал нам этот материальный мир, и это только 1/4 часть Его творения. But there's so much variety, there's so many things going on, taking place. И в этом мире происходит так много событий, очень разных. And Krishna is pervading and supporting everything by a single fragment of His splendor. И Господь Кришна поддерживает все это лишь капелькой своего великолепия. So we should simply try to fix our mind on Krishna and see everything in relation to Krishna. И мы просто должны сконцентрировать свой ум на Кришне и связывать все, что происходит с Кришной. All the things going on in the world, they're all just interactions of the material energy, which is all Krishna's energy. И на самом деле все, что происходит в мире, это просто взаимосвязь, все это связано с Кришной, это все его энергия. Krishna says in the Bhagavad Gita that he said bina prakritir ashtada. He said these 8 elements: earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence, and ego. These are my separated material elements. И в Бхагавад-гите Господь Кришна говорит, что эти 8 элементов — земля, огонь, вода, эфир, ум, разум и ложное эго — это все, it's all the parts of my external energy. Это все части моей внешней энергии. So this separated energy, separated from Krishna, is not very dear. Just like a man may have a wife. But they cannot get along together, they separate. And so the relationship is not very intimate. И все это отделенные части, это все находится как бы отдельно от Кришны. Например, когда муж и жена разлучены, то их отношения не слишком глубокие. So we have to understand everything through the scriptures. И мы должны все понимать сквозь призму священных писаний. That will help you. И это поможет вам. Okay. Next question. Юна Матаджи, пожалуйста, ваш вопрос.
Хари Кришна. Это просто дополнение к предыдущему. Я слышала, что если мы помогаем непреданным только деньгами, не давая им махамантру и духовное знание, то мы вступаем с ними в кармические отношения, то есть зарабатываем себе новую карму. Верно ли это? Хари Кришна Гуру Махарадж, I've heard that if we help non-devotees only with money, without giving them maha mantra and spiritual knowledge, we enter into karmic relationships with them. And so that is, we earn ourselves a new karma. Is it true? What happens again? We give. Can you hear me? Yeah, I can hear you. If we, Mataji said, has a question. I've heard that if we help non-devotees only with money, without giving them the maha mantra and spiritual knowledge, we enter into karmic relations with them. So we earn ourselves a new karma. Is it true? Yeah, if you're not having a spiritual relationship with them, then it's going to be karma. Да, все верно. Если у вас нет каких-то духовных отношений с ними, то тогда зарабатывается карма. Even you may do devotional service, it may be, and you may do your devotional service in the modes of nature. Вы даже можете заниматься преданным служением в гунах материальной природы. So if you're in the modes of nature, there's karma. И если вы находитесь в гунах, то это карма. So you have to be careful. Мы должны быть очень осторожны. Whatever you do, do it for Krishna. И все, чтобы мы должны быть осторожны, все, чтобы вы не делали, делайте это для Кришны. In all of our dealings, there will be karma in everything we do, wherever you go, wherever you walk, there can be karma. И куда бы мы ни пошли, что бы мы ни делали, какую бы работу ни выполняли, везде будет карма. And if you don't want karma, then you have to do bhakti yoga. You have to do hearing and chanting and remembering. И если вы не хотите зарабатывать карму, то вы должны заниматься бхакти-йогой, слушать, воспевать и памятовать. Then there's no karma. Тогда кармы не будет. Mm-hmm. Okay. Next question. Yeah. Валентина Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна. Как слышно? Да. Через микрофон. Слышно, да? Угу. Ага, Хрипо. Хари Кришна, Гуру Махарадж, Савраджи, все преданные. Это Валентина из Биробиджана. Все славы Шриле Прабхупаде. Скажите, вы сейчас проводите парикраму в Майпуре. Расскажите об этом. И скажите, мы вчера вот обходили в храме холм Говардхана. Такое радостное событие я испытала, что... Ну, помню только в детстве такую вот радость непосредственную. Скажите, это трансцендентный процесс? Ну, то есть это равноценно обхождению во Вриндаване? Потому что было такие ощущения реальные и радостные. Спасибо, Гуру Махарадж. Hare Krishna, Guru Maharaj and dear devotees. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Now you are just... You are making a parikrama in Mayapur. Please tell us about it. And one more question. Yesterday we just go around the Govardhan Hill in the temple, and I have very, I feel very happy, and I feel a lot of joy. And I remember such feelings only in my childhood. And would you tell, please, is it a transcendental process? Is it equal to
is it equal to go around the Govardhan Hill in Vrindavan? Yes. Yes, if you go around, if you made the Govardhan Hill and you did Govardhan Puja and you went around circumambulated, then it's just like going around the Govardhan Hill in Vrindavan. None different. Да, если вы сооружаете холм Говардхана и проводите Говардхана Пуджи, когда вы обходите его, это приравнивается к обхождению холма Говардхана во Вриндаване. Yeah, everything depends on the consciousness. If you were understanding and meditating that this hill is Govardhan Hill, and you went around it with love and devotion, then it's none different from Govardhan. И все зависит от вашего умонастроения, от настроения вашего сознания. Если вы обходите холм с любовью и преданностью, тогда это ваше обхождение не отличается от обхождения Говардхана во Вриндаване. So you get a lot of purification by going around the Govardhan Hill. It destroys a lot of bad karma. И таким образом вы сильно очищаетесь благодаря тому, что обходите холм Говардхана и уничтожаете очень много плохой кармы. But that's not the real purpose, to go around Govardhan Hill. Not just to destroy bad karma, but is to awaken more devotion for Krishna. Но на самом деле это не является истинной целью обхождения вокруг Говардхана. Истинная цель состоит в том, чтобы развить в себе больше преданности. And to help us to remember, we have to remember how wonderful Lord Krishna is. И это также цель в том, чтобы помочь нам помнить о том, насколько прекрасен Господь Кришна. That he could pick up the whole Govardhan Hill with his one hand. Что он одной своей рукой смог поднять целый холм. So we should never think of Lord Krishna to be an ordinary person. Таким образом, мы никогда не должны думать о Господе Кришне как об обычном человеке. Okay. Next question. Елена Матаджи, ваш вопрос еще, пожалуйста. Да, я хотела уточнить, Гуру Махарадж. Я вот понимаю, шастры верят, что я не делаю душа. Не получается вообще почувствовать это и так действовать. Остаешь на телесной платформе. Когда это прекратится? Question is, Гуру Махарадж, I understand from the shastra, from the shastras, and I believe that I'm not a body, but a soul. But I cannot feel it. And I can't act as a soul, and I'm staying on the bodily platform. When will it stop? When you give up your attachment to sense gratification. Это прекратится, когда вы отбросите ваше желание чувственных наслаждений. When you say, I'm tired of the sense gratification, I've had enough, now I just want Krishna consciousness. Когда вы скажете, я устал от этих всех чувственных наслаждений, достаточно, я хочу лишь сознание Кришны. So, when you come to that point, then you'll taste the bliss of Krishna consciousness. И когда вы дойдете вот до этой точки, тогда вы почувствуете блаженство сознания Кришны. But as long as you're holding on to this material world, and the idea of enjoying this material world, then you'll never get that taste. Но до тех пор, пока вы держитесь за этот материальный мир и за идеей, что им можно наслаждаться, вы никогда не почувствуете этого вкуса. So you have to be disgusted with the material world. То есть вы должны почувствовать отвращение к материальному миру. Okay. Yeah. There are no more questions in the chat. Mm-hmm. So that's it. No more questions. Есть ли еще вопросы, дорогие преданные? Харе Кришна, ваше святейшество, можно еще такой вопрос? Я работаю на кухне с преданными.
И вот я сейчас из ваших ответов услышала, что эта деятельность получается бессмысленная. То есть мы работаем с преданными, готовим просад, продаем просад и вот периодически кормим людей, которые не могут заплатить за обеды. Но основная цель такой деятельности — это собрать деньги на храм. Ну, я как бы верю, да, в эту цель, то есть я из-за этого туда пошла. Является ли такая деятельность бессмысленной и не в сознании Кришны, то есть кармической деятельности? Хари Кришна. Смотрите, Лена Матриджи, то есть получается здесь два вопроса, да, то есть вы услышали, что смысла кормить не смысла кормить неимущих нет, да, то есть нет смысла готовить для них пищу, это первое. И второе, что цель собрать на храм, ну, то есть, а здесь в чем вопрос тогда? Арибо. Матаджи, Лена, включите, пожалуйста, себе микрофон. Простите, он сам выключился, извините. Второй вопрос. Деятельность на кухне с преданными для цели строительства храма является ли цель преданной деятельности в сознании Кришны? Матаджи said that she is working at the kitchen in Благовещенск with the devotee, with devotees. And now, according to your answers, she understood that, if she understood correctly, that there is no any, it's meaningless because they just cook some food and give it to the homeless people. And this activity is useless, meaningless. Does she understand correctly? Well, it's not spiritual. По поводу вот этой части вопроса насчет кормления бездомных, то есть вот эта вот деятельность по кормлению, это не духовная деятельность. I don't know what the purpose in you doing it is. Я не знаю, в чем смысл, почему вы это делаете. Is the idea to influence the government that you're all good people? Есть ли в этом идея какая-то, то есть оказать какое-то влияние на правительство, чтобы показать, что вы хорошие люди? Sometimes the government don't like us to do these things because they think it encourages people to be lazy and not to work. Иногда правительство не любит, когда мы всем этим занимаемся, поскольку оно думает, что мы способствуем тому, чтобы эти люди и дальше продолжали не работать, что они просто как бы способствуем тому, что они ленятся. So I don't know about the situation there in Blagoveshchensk. I don't know exactly what is the thinking behind this program. What are you trying to achieve? То есть я не знаю на самом деле о истинной ситуации в Благовещенске, то есть что стоит за этой программой и чего в действительности вы хотите этим добиться. But могу я я хотела уточнить, вот у меня лично цель, да, я пеку на это кормление, хлеб. У меня лично цель раздать Кришна Прасад, то есть милость Кришны. У меня такая цель была. My own purpose was to distribute Krishna Prasada, Krishna Prasadam. Yeah, but if you're just distributing to poor people, that is not the best way to do it. Да, но если вы просто распространяете это бедным людям, то это не лучшее, что вы можете сделать. Only the poor people take. You only feed the poor people. You only attract the low class people. Вы просто кормите бедных людей, привлекаете людей низшего класса. You want to distribute prasadam in such a way that you can attract everyone to take prasadam. Вы тогда должны распространять таким образом, чтобы привлекать людей разных классов, всех людей. I gave the example about Australia
that they have restaurants there, many restaurants there, and you know, people come and they pay to eat in the restaurant and they eat nice prasadam. То есть я привел вот этот пример с Австралией. У них очень много там ресторанов, и люди приходят и платят за просад. У них очень вкусный просад. And then the food which is left over in the evening, then the students can come in the evening and they get, they can take, they will give it at a very, very low price for the students. И вся пища, которая остается в течение дня к вечеру, они оставляют ее для студентов, и студенты могут прийти вечером и приобрести ее по очень-очень низким ценам. Of course, it's different in different parts of the world. Everywhere is different. Конечно же, в других частях мира будет как-то по-другому, то есть везде ситуация разная. Now, I don't know how it is there in your city, but you know, you distribute food to the poor people. Are you getting recognition from the government? Did the government give you a letter of appreciation that thank you very much for this work? It's very good. It's very helpful for us. Есть ли у вас какое-то признание от официальных властей, то есть да, направили ли вам какое-то письмо, допустим, со словами благодарности или еще что-то? Мне такого неизвестно. I don't know about this. Well, the point is you want to try to think about these things. То есть смысл в том, что вам нужно попытаться, ну, поразмыслить над этими вещами, подумать об этом. You have to get some benefit out of doing this kind of work. You're giving food to poor people. Are you just going to be known as a free food kitchen? То есть вы должны получать какое-то благо от того, что вы распространяете пищу бедным людям. То есть вы хотите прославиться как пища для бедняков или как? Oh, Hare Krishna people, they feed the poor. Или там кришнаиты кормят бедняков. Is that the kind of reputation you want to get for Hare Krishna? То есть такого рода репутацию вы хотите заработать для движения Hare Krishna? Ну, возможно, да, возможно. Я не знаю, под какими лозунгами, что ли, да, распространяется еда. Я в распространении не участвовала. Не могу сказать точно. Maybe I don't know exactly what the mood they have, devotees have, and I cannot say exactly. Well, you know, initially I thought in Blagaveshans they were distributing food to people, lunches. People were buying lunches, and people who were devotees, they got vegetarian lunch delivered to them. And they paid for it. Yes, they distribute to the devotees and for lunches, and people pay for it. But at the same time, several days a week, as far as I know, they distribute food to poor people. Yeah, well, I mean, like I say, there's no spiritual benefit to that, just giving food to poor people. То есть Махарадж говорит, что я думал, что кухня работает ради того, чтобы делать обеды и распространять это все, ну, продавать это все преданным, да, распространять среди преданных. А если они еще распространяют среди бедных, то в этом нет никакого смысла. Nobody's going to become a devotee like that. Никто не станет таким образом преданным. People may come to you, give me food. Люди могут просто приходить к вам с просьбой, дай мне поесть, дай мне пищу. But it, like I say, some governments they don't like it because it encourages people not to work and people think I can get free food from Hare Krishna, I don't need to work. То есть некоторые, как я уже сказала, что некоторые правительственные органы, они не любят, когда мы занимаемся этим, поскольку они думают, что мы таким образом способствуем еще больше безработице, и люди просто ленятся. So it's important that you get some this work should be recognized by the government, that this is okay, this is needed, this work is good, that you're doing something to help the government here by feeding the poor.
If the government don't like it, then it's not good for our movement. Ну, то есть должно быть какое-то признание от официальных органов в том, что вы кормите и ваша деятельность действительно, ну, хорошая. Если этого нет, то это нехорошо. Okay. So. The second part. Да, да. Да, хотела просто напомнить, что еще один вопрос. And the second part of the question was the main purpose of our kitchen is to collect money for the temple. And is it activity in Krishna consciousness? Yeah. You have a restaurant, you make some profit, you can use it for the temple. That's the proper use of money, to build a nice temple, to make a nice center for Krishna consciousness. Ну да, это хорошая цель, что, то есть вы зарабатываете деньги и пускаете их на цель сделать хороший центр сознания Кришны. Yeah. Nobody's going to give you money, so you have to make some money. So you do some like that, you do a restaurant business and make some money, and that can be used to develop a temple. Ну, если никто не может дать вам деньги, то вы должны заработать их как-то сами, и таким образом, вот, хорошо, это будет кухня, и вы сможете как-то поднять храм. Yeah, there's most of our temples around the world, we got money by distributing books, made some profit from book distribution, sometimes make some profit by and selling prasadam. Большинство из наших храмов в мире поддерживается именно таким образом, с помощью прибыли, которая идет от распространения книг или от распространения прасада. We see Vladivostok, they got a nice temple. Money also came from the restaurant there. Мы знаем, что вот во Владивостоке очень прекрасный храм и хороший ресторан, и деньги идут оттуда. And so we can do some business to make some money for Krishna. That is spiritual. Если вы занимаетесь каким-то бизнесом, чтобы заработать какие-то деньги для Кришны, то это духовная вещь. Thank you very much, Your Holiness. Okay, thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. All right, Tatiana, finished here? Yeah. Okay. No more questions. So thank you very much for translation. Thank all the devotees for participation, for listening, and for your questions. We hope you had a nice Govardhan Puja. Спасибо всем преданным за ваше участие, за ваши вопросы, за то, что вы присутствовали. What about Govardhan Puja? I hope you celebrated yesterday. Я надеюсь, что вы вчера отмечали Говардхана Пуджу. Maybe you're doing today. Some places doing today. Возможно, сегодня в некоторых местах она будет проводиться. And on Monday we celebrate Srila Prabhupada's disappearance. И в понедельник мы будем отмечать уход Шрилы Прабхупады. So please try to remember Prabhupada's disappearance day and make some offering for Srila Prabhupada. Поэтому, пожалуйста, попытайтесь в этот день помнить о Шриле Прабхупаде и поднести ему какие-то, сделать ему какие-то подношения. Okay, thank you very much. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Gaur Bhakta Vrinda ki. Jai. Hare Krishna. Джай. Кришна, Бхакти Вриндаванаша, Наратима Враджа, Ки, Джай.